Ну, по перше, оці ось, ось дрони платформи, які їздять, наскільки для них ось уже пройшов час у нашій сучасній війні, коли ми в переважній більшості ж говоримо про літаючі або плаваючі, все ж таки без екіпажні системи. Вот я уже однажды сказал не так давно, что э, когда-то летательные беспилотные аппараты перевернули войну. В самом начале в следующий год я прогнозирую, что наземные беспилотные системы перевернут войну. Потому что мы по привычке называем беспилотниками то, что летает. На самом деле беспилотники это еще то, что плавает и то, что ездит по земле ездит на гусеницах, ездит на колесах. И эти беспилотники будут играть решающую роль в следующем фазе войны. Потому что, во-первых, ФПВ будет очень много. ФПВ будет атаковать э, нашу пехоту. Мы тоже будем атаковать пехоту противника. Поэтому мы должны выводить наших солдат с поля боя. Наши солдаты будут укрываться под землей в каких-то укрытиях. А все действия на поверхности будут брать на себя как можно больше беспилотники. Наземные беспилотники будут минировать, разминировать, увозить раненых. На них будет установлено оружие. Они смогут доставлять продукцию, в смысле провиант, там боеприпасы, амуницию и так далее. То есть и выполнять там задачи в тех местах, где это опасно для нашего личного состава. Чтобы наша пехота не шла, например, в атаку на минные поля, а что вместо нашей пехоты эти задачи выполняли наземные роботы. Пане Сергію, на якому етапі розвитку свого знаходяться ці е, роботизовані системи? У них же там ще штучного інтелекту немає, я так розумію. Є нюанси з платформами. Це марати маршрути, розпізнавати цілі. От розкрить про це, будь ласка. Ця е -е, війна вона зеркальна во всьому. Так же, как и российские разработчики ведут эти исследования, мы тоже ведем работы в этом направлении. На данный момент у нас порядка более 100 производителей в Украине, которые представили свои изделия. Около 90 из них прошли тестирование, и около 14 изделий сертифицировано по всем требованиям НАТО, по стандартам. То есть это все готово к производству, люди инвестировали сюда собственные средства, это в основном малый и крупный и средний бизнес, самые разные есть решения. Е основна проблема: всі ці разработчики требуют поддержки государства. в першу чергу, це закази від міністерства оборони на данные роботи і какие-то допомоги расходы на розробку, исследования і так далі. Тобто, очень нужна допомога, поддержка государства. Так, пане Сергію, оце ж і запитання: Приїжджає Шойгу дивитися, йому показують, що у їхньому міністерстві е нападу зробили. А в нас виходить, що ми пасемо задніх цьому питанні? Относительно разработок и тестирования мы не отстаем от россиян. Я повторю, что у нас есть десятки конструкций роботов в Украине, которые работают, и часть из них ездит по фронтам. Есть много видео, которое показано на своих каналах, как эти роботы уже выполняют боевые задачи. Но это все лишь мелкие партии. Нам нужно большое серийное производство, когда мы будем на фронтах отгружать сотни, сотни и тысячи этих роботов. Не десятки, не единицы, а гораздо больше. Ну, ми ж знаємо, ви ж безпосередньо знаєте, яка ситуація з безпілотними літаючими літаль... ну, літаючими так системами? Е -е, все ж на якихось грошах, донатах, а де державні замовлення? Тут буде так само це йти в утраки, поки у нас з'явиться якийсь певний перелік від Міноборони, що їм треба, чи як це буде? Ну, вы знаете, мне очень сложно прогнозировать поведение имени Министерства обороны и Министерства цифровой трансформации, которые тоже участвуют в этом всем процессе. Я знаю, что Минцифры, я в частности проект Brave на себя взял задачи по ведению, скажем так, учета и помощи в испытаниях этих беспилотников. То есть на самом деле все они известны, производители известны, то есть военные тоже в курсе этой темы. Я еще раз повторюсь, что вопрос только финансирования этих направлений. И масштабовать, масштабовать виробництво. Конечно, конечно. То есть у нас есть мощности, на самом деле, наземные системы, вы должны понимать, они немножко проще, чем воздушные системы, потому что воздушная система банально в случае потери связи падает и разбивается. Да? Наземный робот может какое-то время там постоять, поэтому к нему требования немножко более простые. И у нас есть технологии, есть и производство для того, чтобы делать эти наземные площадки. Опять же, я повторюсь, что они должны быть стандартизированы, то есть они должны иметь одинаковые крепления банально для установки там оружие, пулеметов, насилок и так далее. Должны быть унифицированы системы управления, для того, чтобы не надо было каждому э, роботу обучать бойцов на, на фронтах, потому что все это время, все это сложности, то есть э, мы готовы все это делать, у нас есть достаточно в стране грамотных специалистов толковых, которые еще с 2014 -го года показали эти роботы, показали их применение, э, теперь дело только за масштабированием и производством. Стосовно ще Шойгу, він, йому показали евакуаційний такий ось, називаємо це, дрон, мабуть, так, чи ну, без, е цю платформу е роботизовану, а зброя на них так само буде з'являтися. І чи є у нас і чи використовуються системи для евакуації людей, поранених з поля бою? Да, конечно. На любого робота можно установить носилки и эвакуировать раненых с поля боя. Это самая, скажем бы, не самая сложная задача. такая. Гораздо сложнее задача – это установить турели. Например, украинская турель «Шапля» такая есть. Наша уникальная разработка, которая позволяет автоматизированно ставить разное вооружение на роботов и идти в атаку. Это действительно как фильм из будущего. То есть это роботы с автоматами, которые ездят, нападают, и туда ставятся не только, скажем так, пулеметы, туда могут ставиться там и какие-то более сложные вещи, типа АГС, а там каких-то систем, противотанковых систем, то есть это все абсолютно возможно. И тут все определяется длительностью, то есть запасом хода этого робота. И все должны понимать, что на фронте, на настоящем фронте, такие роботы долго не проживут чаще всего. Поэтому должна быть минимизирована цена этих роботов. Это по сути дела как FPV. То есть у них должна быть минимальная цена и максимальная эффективность. Вот. При этом они должны обеспеч... ну, иметь достаточный резерв хода, запас хода и обеспечивать проходимость. Как на гусениці, так і на кольосної базі основи. Пане Сергію, а про яку мова йде суму? От скільки може коштувати один такий, одна така платформа? Ну, я думаю, що це може стоїть від нескольких тисяч до нескольких десятків тисяч доларів. А Но від чого сума, це залежить? це залежить від того, наскільки. Сложный канал управления реализован, потому что вы даже понимаете, что можно реализовать управление и по Starlink, да, в том числе, почему бы нет. А можно реализовать по радио. От этого зависит стоимость очень сильно, и насколько там сложные стоят более там, дорогие системы, приводов, и т.д. Угу. Тобто, це, ну, по факту, задоволення не дуже дешеве. Ну, смотрите, это примерно можно сравнить с автомобилем. То есть вроде как бы назначение у машин одно и то же, но ценовой диапазон абсолютно разный. У кого-то есть полный привод, у кого-то четыре ведущие колеса, кто-то может ездить на, на одном запасе аккумуляторов, э, например, там 10 километров, а кто-то 1000 километров, а кто-то 100. Есть наземные роботы и топливные, которые ездят не на электричестве, скажем так, на бензине и так далее. Поэтому разброс здесь решений и цен очень большой, и поэтому тяжело сказать, вот сколько Стоїть одне з язання. Угу. Е, я бачив, вже мені здається, це ОСУ в Таврі повідомляло, що була знищена така ціль. Можливо, помиляюся, але тим не менше, що такі ось, ось, цю платформу ми знищили росіянську. Я до того, що вони так само ставатимуть ціллю для fpv дронів, для дронів скиду Оця буде війна вже дронів, війна роботів. Ну, у мене так мінімум є п'ять відео і з нашої сторони, зі сторони противника, як fpv атакують наземний робот. То есть я часто люблю приводить такие видео, как пример для наших западных партнеров, что у нас война роботов, она уже наступила. То есть когда два робота вступают между собой в бой, это уже называется война роботов. На самом деле тем и другим роботом управляет удаленный человек. Кстати, мне всегда было очень смешно, что россияне свой первый наземный робот назвали братишка. Это такое скрепное название. Угу. А розкажіть, будь ласка, ну у нас ми бачили там да поодиноке використання. Розуміємо, що якийсь певний об'єм є нами використання українцями е, цих наземних платформ. А стосовно росіян, наскільки в них вже багато до того, як Шойгу з'їздив і ось зробить ось цей масовий заказ? Я видел у них, я вам скажу, ну, десяток прототипов у них разных версий я видел. И они точно так же по всей территории России, точно так же их изобретатели это все конструируют. Потому что ну, я немножко буду утрировать. Любой там слесарь в любом гараже может подумать, а давайте-ка я возьму базу квадроцикла, да, а самого обыкновенного его забронирую, и будет у меня вот уже раз, и получился у нас основа для наземного рода. Это самая простейшая вещь. Это как мы делаем катера, которые ездят, например, на Россию атаковать флот. Мы используем за основу водные мотоциклы и двигатели от них. Зачем что-то придумывать, если у нас есть какой-то шасси? Вот, соответственно, любой конструктор, кто умеет варить, у кого есть возможности доставать комплектующие, он может у себя в гараже в мастерской попытаться создать прототип такого робота. Вот. Дальше человек, создав такой прототип, он упирается в систему управления удаленно радиоуправление, то есть э, потом упирается в систему передачи видеоинформации, и таким образом этот дрон начинает обрастать периферией. То есть он уже ездит, управляется, передает данные по шифровому каналу, потом появляются ретрансляторы, потому что мы понимаем, что дрон если беспилотник С ним можно организовать радиосвязь там, На 40 километров, 50 и на 100 километров Потому что он в воздухе висит и высоко А дрон управляется На расстоянии радиосвязи прямой Это как две радиостанции между собой работают Поэтому, И их можно чтобы... будет глушить? Конечно, конечно, да Поэтому чтобы дрон наземный Ездил далеко, нужно поднимать В небо ретранслятор, который будет Являться посредником для обеспечения связи Для дрона на большие расстояния Либо поднимать антенны в том числе оборудовать дроны элементами какого-то машинного зрения, искусственного интеллекта, для того, чтобы дроны могли сами обижать какие-то препятствия. То есть это все будущее. За этом вот большой-большой кусок, чтобы эти дроны могли э, работать в цепочке, как ретрансляторы один для другого и так далее. То есть поле здесь для изобретений, для деятельности, оно не пахано. И это действительно будущее наше. А можно будет так, чтобы перекопить ворожий такой дрон беспилотные, беспилотный, беспилотную платформу? Если канал будет засекречен, ну, скажем, зашифрован, я так простыми словами говорю, то, конечно, нет. То есть, так как мы не можем перехватить, например, управление российскими БПЛА, они не могут перехватить управление нашими БПЛА. То есть, соответственно, если канал будет открытый, то перехватить можно. Если канал будет зашифрован или использовать какие-то там пароли, то, конечно, невозможно. Дуже вдячны вам за видповеди и вот это профессиональное пояснение, разъяснение этих процессов В сучасній дроновій війні бачимо, що платформи ось за вашими прогнозами, пане Сергію, зіграють е, свою важливу роль, так чи інакше. Сергій Флеш, український військовослужбовець та експерт за радіотехнологій, доєднується до нашого ефіру.